прошлой деревни, где я родился. Гул'дан, жалкий уродец! Ты отказался занять свое место в клане! Теперь мы наконец-то избавимся от тебя! Давай, не тяни! Опять ты мне дерзишь! Хватит! Я пытался помочь им найти место среди нас. Но, увы, Гул'дан, больше я ничего не могу для тебя сделать. Но знай, я всегда верил, что ты способен на многое. Отправляйся к трону стихий. Может быть, там ты найдешь свою судьбу. Прочь, калека! Я изгоняю тебя. В пустошах ты поймешь, что значит потерять свой клан. Всю жизнь надо мной издевались и насмехались из-за моего увечья. Я был рожден для великих дел, но проклятый клан ни за что не позволил бы мне их свершить. И все же, спустя долгие месяцы лишений и скитаний, я начал с завистью вспоминать тепло и безопасность родных стен. Горечь, что всегда поддерживала во мне жизнь, разъедала меня изнутри. Вмиг отчаяния слова шамана пронзили холод ночи. Отправляйся к трону стихий. Униженный и сломленный, я был готов отдаться во власть любой силе, способной избавить меня от мук. Оставили меня. Но в тишине я услышал другие голоса. Они предложили мне дар. Взамен я должен был стать предвестником их ярости. Гул'дан? Как ты посмел вернуться? Твой клан никогда тебя не примет. Мой клан? У меня нет клана! Я больше
больше не стану пресмыкаться ради места в этом мире. Я создам мир, где все будут пресмыкаться предо мной. Спасибо. Я нашел свою судьбу. Никто не слышал о деревне, где я родился. И никогда не услышит.